Всем еще раз привет-привет! Как и обещала, следующее видео по моей второй коллекции, которую я считаю уже, которую более такая зимняя коллекция. Конечно, я еще раз повторяю, это именно мое мнение. Каждый из вас может сделать свои, кого-то для кого-то предпочтения. Хотя я тоже такой человек, что я не, если, например, это уже зимнее, я использую больше зимой. Нет, у меня такое предпочтение, что я иногда их и летом пользуюсь. Все от вашего состояния души. Вы знаете, в, нас, в нашей жизни мы должны делать то, что нам нравится, то, что мы хотим, да, если, конечно, это не запрещено законом. Поэтому обязательно пробуйте свои варианты, пробуйте себя, именно с разными парфюмами, сейчас я хочу вам показать свою немножко зимнюю коллекцию, да, которую я иногда и использую сейчас. Первые, которые у меня есть духи, все мы хотим быть VIP-персонами, да, вот VIP only. Смотрите, это духи, которые позволяют нам, позволяют нам чувствовать себя VIP-персоной. Они так и есть вообще их создатели, когда делали. Они делали их для того, чтобы мы чувствовали себя в разных клубах, да, это все состояние сразу такие клубы, дискотеки. Вы знаете, духи очень интересные, очень такие необычные, имеют вкус, почему и запах, потому что здесь есть соокупии все вместе, да, ваниль, дурман и малина. Как бы, да, три такие компоненты, которые как бы немножко странные в соединении, да, но придают очень хороший вкус. Как видите, у меня они уже не новые, <свят> я уже ними пользуюсь. Хотя, скажу вам честно, иногда бы не бывает и летом, что я ними пользуюсь. Но я как бы более сейчас придаю предпочтение, почему? Потому что они более сладкий такой запах, я придаю предпочтение их использовать более зимой, да. Ну, конечно, говорю, каждый с собой свой использует, но духи бомбезные, вы знаете, они... Как бы И, во-первых, баночка такая, знаете, красивая, очень красивая, и поэтому не VIP, и говорится о том, что мы VIP-персоны. А мы по нашей жизни всегда-всегда именно VIP-персоны. Следующие уже такие более как бы стардаш, да, они более такие уже для меня как бы духи праздник, да, духи желания. Э, почему? А желание у нас, соответственно, уже со всеми праздниками, да, с праздниками Николая, там, или э, первым... Э, января или так далее, знаете, поэтому у меня вот именно почему-то ассоциации этих духов, может с, в связи с этими звездочками, да, у меня ассоциация более идет, более уже праздников, что у него ходит, у него есть э, сливы, да, э, сливы плюс э, луноцвет и, вы знаете, э, еще пачули, мне кажется, очень такой, такой необычный, необычный вкус, но тоже сладкий, он тоже сладкий. И я почему-то говорю, у меня вот такая красивая у него, видите, сзади баночка, впереди. Почему-то у меня ассоциация таких праздников, именно желание чего-то, да, желание чего-то. Следующие духи, это похожая линейка, как у нас было Миш Джордане только они называются Джордане Голд. Как видите, это тоже все в итальянском стиле, почему? Потому что тоже такие же красивые баночка они делают большой акцент, видите, на колпачок, такие золотистый, да, сразу уже богатство, почему-то у меня ассоциация, да, сразу богатство, не то, говорится, все, что блестит, хорошо, да, но в нашем соответствии это так оно и есть, Giordani Голд, оно, как бы у него такой цветочно-деревянная, да, такая композиция, композиция на основе эфирных масел, он очень сладкий, подождите, да, он очень сладкий, очень приятный, потому что вот именно вот эта цветочная композиция берет здесь вверх. Берет здесь вверх но, соответственно, не такие цветы, знаете, что ты имлеешь потом, нет, а именно такие вкусные цветы, вы знаете, которые хочется все время обнимать, все время хочется бы тебе их дарили, но очень приятный запах. Это, как видите, уже вот сколько у меня пошло, потому что понимаете, сколько у меня духов, каждый раз я хочу быть другое. Вы знаете, тоже бывает такое, что я их использую летом, когда мы куда-то вечером идем гулять. Я знаю, что это или идем в парк, или еще что-то, и мне хочется быть на вот именно где есть сейчас розы, где есть то, мне хочется быть с ними на одной волне, я, да, я обязательно беру эти духи. Следующие духи, это для меня открытие. Почему? Потому что купил мне э, именно диван и дух. Купил у меня один мой партнер. И она, вы знаете, в таком восторге мне о них рассказывала, мне захотелось их купить. Вы знаете, как-то сначала я думала, же такие разные с ней, да, даже вообще характеры другие. Я думала, что они мне не понравятся. Но думаю, раз так она их расхвалила, знаете, обязательно нужно себе взять. Потому что у них в составе есть и рис, да, именно такие, у них такие тоже цветочные аккорды, но ну, вы знаете, они как бы мне казалось для любителя, но мне кажется, они понравятся всем. Почему? Во-первых, есть и другие, но у меня именно вот этот идол. Потому что они очень хорошие, имеют запах, вы знаете, не, не любую с ними. Они именно вот эта тоже цветочная гамма берет на собой верхи, но и риск ее как бы притупливает, да, более именно чувствуем и риску. Очень хороший запах, вы знаете, э, когда вы хотите себе чувствовать такой сладкой, обязательно их берите, именно в моем соответствии они очень для меня именно такой ассоциации. Следующие духи это 100% пожес, они 100% используются зимой. Вы знаете, вино, видите, тоже такая, такая именно здесь такой дизайн, видите, парфюм, хочу вам показать, да, вот так тут красиво так крутится, подождите, вот, видите, покрутила уже в серединку, пшикаем, назад, если не захотели, назад покрутили, очень удобно, очень удобно, вы знаете, сначала, конечно, так страшно думаешь, что сломаешь, нет, ничего не сломаешь, компания все правильно сделала в той, сделала хорошую композицию, вы знаете, вот именно они, это как бы сила Клеопатры, вы вот видите, вот эта змейка, она передает именно сила Клеопатры, да, ноты... Иланг -илангу. Это очень такой интересный запах у них, тоже такой более сладкий, но как бы мне, мне кажется, что можно его использовать и в конце осени, и в начале весны. Потому что очень приятный запах, как видите, тоже такие дорогие смотрятся баночка, да, не такие там какие-то 10 гривен. Сразу видно, что это элитные духи, мы должны себя любить, мы должны себя баловать такими духами. Следующий мой фаворит, они были в третье по списку купленных моих духов. Помню, я их, когда шла по стартовой программе, их купила по скидке. Это духи Майрет. Вы знаете, вот сама баночка уже говорит о том, что когда женщина, вот видите, пишет Майрет, когда женщина их наносит, она сразу чувствует себя сексуальной. Если кому-то с вас не хватает именно вот этой женственности внутри, именно вот этого проявления сексуальности, да. Рекомендую всем, рекомендую всем, потому что что есть в нем? В нем есть жасмин и его полностью тоже квитковая композиция. Как я говорю, они сладкие, но они очень хороший запах. Вы знаете, я влюбилась с них сразу. Я только когда понюхала, когда они шли по скидке, именно когда можно было брать по стартовой программе, я думала, какие. Я перенюхала многие духи, но когда я их понюхала, я влюбилась. Я влюбилась именно в вот эту. Не потому, что там, знаете, вот они передают сексуальность, нет, а именно потому, что очень хороший запах, очень хороший запах, я всегда говорю, вот когда я хочу быть такой воздушной, я беру вот свои духи экладна. Да? Когда я хочу быть такой более строгой, более такой женственной, сексуальной, я беру мои Вы знаете, иногда тоже бывает, что я их беру летом, но очень редко, потому что очень сладкий запах. Но бывает, когда мне что-то такое зайдет, да, я обязательно себе их беру. Очень всем рекомендую, всем, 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 всем. всем потому что, конечно, на всех на вкус и цвет, и запах, и то и совета нет, да, как, как, как говорится. Но мне очень сильно нравится. Следующие духи, это Парадайз у меня маленькая баночка есть как бы средняя да есть и большая баночка тоже такая сейчас у нас есть новинка на основе то немножко другой вы знаете что в ней есть в ней есть у нее есть пиония жасмин э, розовый перец да э, кедр и мускус они видите сколько всего вместе поэтому они имеют такой необыкновенный запах он как бы с одной стороны немножко строгий с другой стороны немножко Терпкой, да, терпкой. Но с другой стороны такой цветочной композиции. Очень хороший, очень хороший, как вы, вы знаете, очень сладкий, очень сладкий, но мне очень сильно нравится. Тоже использую его, конечно, более лето. Еще одни сейчас вам хочу показать духи. Это любимые духи моей мамы. Я, конечно, ей купила сначала. Видите, вот такие. Лайм уши Они... Э любимые духи моей мамы. Моя мама когда-то любила такие старые, такие были духи, калы нарисованы. И они, она, я когда их понюхала, они у меня сразу ассоциации склали с этими духами. Я когда ей купила, конечно, видите, смотрите, какая красивая баночка. Очень красивая. А когда она стоит у меня на полочке, ну, очень красивая. Вы знаете, и когда мама начала ними их использовать, они мне так самой понравились. Вы знаете, что у меня жаба подушила, что у меня, у меня есть, у меня нет. я сразу же купила себе такие же. Точно такие, даже без скидки, без ничего они были, по 500 там чем-то гривен. Я не пожалела, сразу себе купила. Кроме этого, работаю у нас в компании, у нас и много скидок, зарабатывая деньги нормально. Тоже могу себе позволить купить духи да, по полной стоимости. Вы знаете, они вообще с чем ассоциируются? В них есть очень много афродизиаков, да? А в них есть пряный имбирь, такой, типа, цветочный цветок какао, да, и шоколад. Поэтому очень такое, знаете, с как бы с покушение с покушения или как, как будет по русски не, не знаю не идет слово да э, они соблазнения вот они как бы соблазняют и этот именно парфюм называют афродизиаком то есть кому кто кому не хватает именно внимания девочки покупаем женщины девочки покупаем такой парфюм называется он э, love potion всем советую афродизиаков кому кому надо обязательно берем и следующая такая коллекция, следующая уже с моей коллекции духи Enigma. Вот тоже такая, как видите, интересные две баночки. Вот, посмотрите, есть такое вместе поставить, вообще красивая композиция. Э, Enigma, тут что у меня есть? Черная троянда, жасмин и листья пачули. Они тоже очень такие как бы интересный запах, но, э, скажу вам честно, э, они мне нравятся, когда я куда-то там зимой беру их, да, но более такие они как бы для старших, мне кажется, вот я их себе купила, но более у меня иногда мама их берет, да, моя свекровь, но как бы более таких для старших э, женщин, почему-то мне кажется, уже там после 40, хотя, вы знаете... Иногда бывает, что и мне, и мне хочется именно брать вот эти духи и брать и использовать. Смотрите, в этом пока у меня все, именно с этими. Говорю, третье видео обязательно будет, когда мне придет передачка с Украины, или когда я уже поеду, потому что, как я говорила, от компании еду в Анталию в сентябре. Все благодаря компании бесплатно путешествую. Тоже обязательно поеду на Украину, потому что такое пропустить нельзя. И уже, наверное, там сделаю вам видеообзор своих следующих духов. На этом у меня все. Кого будут какие-то вопросы именно по продукции, обращайтесь. Пишите комменты внизу, я всем отвечу. На том у меня все. Всем пока-пока!